В одном из баров Якутска полиция задержала 25-летнего мужчину, который продал несовершеннолетнему жевательный табак «Снюс». Это новый вид табака получает все большую популярность. Продавцы говорят, что с его помощью можно безболезненно бросить курить, но при этом умалчивают о вреде, который несет это вещество. Особенно популярным снюс стал среди подрастающего поколения. Что же это такое? Безвредная альтернатива сигаретам или новая опасность? Разбирался Юрий Осипов. Официально так называемый жевательный табак «Снюс» запрещен в России, но неофициально он есть в свободном доступе. В одном из торговых центров Якутска его открыто продают с прилавка. Торгуют им и скрыто. Так, в столице республики сотрудники правопорядка задержали мужчину, который продал «Снюс» подростку. Изъятое было направлено на экспертизу. Возбуждено административное расследование, несоблюдение ограничений и нарушение запретов в сфере торговли табачной продукцией и табачными изделиями. Влечет наложение административного штрафа на граждан в размере от 2000 до 4000 рублей, на должностных лиц от 7000 до 12 тысяч рублей, на юридических лиц от 40 тысяч до 60 тысяч рублей. Материалы переданы в территориальное подразделение Роспотребнадзор. В России идет активная борьба с курением. И ушлые торговцы позиционируют снюс как средство для того, чтобы бросить вредную привычку. Но в действительности, по словам медиков, жевательный табак не только не ослабляет никотиновую зависимость, но и усиливает ее. Курить они не бросают. Наоборот, получается сильнее втягивание в употребление никотина, потому что в сигарету входит гораздо меньше никотина, чем в этот снюс. Входящие туда соль, сода или сахар, они слизистую, расщепляют слизистую губы, либо десны, смотря куда приклеивают, и туда начинает всасываться никотин. Также продавцы утверждают, что не во все снюсы входит табак. Но, как выяснилось, разницы между табачным и бестабачным снюсом нет. Вред они приносят одинаковый. В табачный входят именно листья табака. Измельченные листья табака с различными добавками, ароматизаторами и так далее. Могут быть без ароматизатора. А в бестабачный входят перемешанные травы, любые травы, и концентрат жидкого никотина. Наибольшую опасность снюс стоит для подрастающего поколения. Он продается в ярких упаковках, часто со сладкими и фруктовыми вкусами. Производителю, конечно же, будет удобнее написать, что это никотина, влияние все-таки никотина, да, вот на организм, это намного больше идет, да, то есть, опять-таки, это приводит к нарушению полости рта, к нарушению эмоциональной системы, да, приводит к неустойчивости, то есть теряется концентрация внимания, да, повышается аппетит. По сообщению врачей, снюс пока не получается запретить, потому что он имеет много разновидностей. Стоит запретить один из них, как производители немного меняют состав и выдают его за иной товар. Родителям остается внимательно следить за детьми, чтобы они не стали жертвами вредной привычки. Юрий Осипов, Григорий Охлопков, Якутск.